Ох, гроза-то надвигается. Хорошо, что я в клоуздечном покрафте. Там сверху что-то гремит. Вот, но у меня будет сухонько. У меня сумочка. У меня юбочка. Так что вполне себе. Главное, чтобы внутри было сухо. А все остальное как бы, ну пускай оно поливает сверху. Нам-то что? Дождя, что ли, бояться? Нет. Так что, да. И такая погода бывает. Как там говорят, да,